Всем привет, с вами Светлана. Независимо от того, собираетесь ли вы переезжать в Болгарию на ПМЖ или просто интересуетесь Болгарией, возникает закономерный вопрос. Сколько стоит жизнь в Болгарии? В этом видео собрала самую актуальную информацию за 2023 год. Я расскажу, как можно сэкономить, и на личном опыте покажу, сколько мы тратим в месяц, живя в Болгарии, а также сравним с расходами за 2022 год. Самая главная часть бюджета – это аренда жилья и коммуналка. Цена за аренду квартир зависит от города и от района. В Софии мы нашли такую однокомнатную квартиру в районе Редута за 180 евро. А цена такой двухкомнатной квартиры на квартале Слатина – 255 евро. В Варне цена такой однокомнатной квартиры не в плохом районе спортного-зала – 128 евро. А цена за такую двухкомнатную квартиру – 225 евро. В Софии цены за аренду однокомнатной квартиры стартуют от 200 евро, за двухкомнатную от 250 евро, а за трехкомнатную от 350 евро в месяц. В Варне цены за аренду однокомнатной квартиры начинаются от 125 евро, хотя может попасться вариант и за 100 евро. Но это будут дальние кварталы, такие квартиры быстро разбирают. Цены за аренду двухкомнатной квартиры начинаются от 175 евро. Также можно найти и трехкомнатную квартиру за 175 евро. Это цены для долгосрочной аренды жилья. В Болгарии договор заключается обычно на 1 год с автоматическим продлением. При заключении договора помимо арендной платы дополнительно вносится депозит в размере месячной оплаты за жилье. Если использовать услуги риэлтора, дополнительно придется доплатить за его услуги. В Софии эта сумма составляет 100% от месячной арендной платы, в Варне 50%. Таким образом, если аренда квартиры условно стоит 300 евро, вам надо будет сразу заплатить 900 евро, если это квартира в Софии, или 750 евро в Варне. Если снимать квартиру на меньший срок, то цены будут намного больше. В стоимость аренды жилья в Болгарии, как правило, входит лишь сама арендная плата, электричество, водоснабжение и так называемая такса поддержки, аналог квартплаты, оплачивается отдельно. Стоимость квартир в Софии стартует от 46 тысяч евро за однокомнатную квартиру и 65 тысяч евро за двухкомнатную квартиру. В Болгарии нужно иметь в виду, что найти обычную ванну сложно, это большая редкость. Чаще попадаются квартиры с душевыми кабинками, а еще чаще это просто душ со стоком в полу туалета. Отопление осуществляется, как правило, с помощью электричества. Это кондиционеры, конвекторы, обогреватели и тому подобное. В январе у нас на семью из 4 человек потребление электроэнергии составило 450 киловатт. Это около 55 евро. Это при том, что установлен двухтарифный счетчик день-ночь, энергоэкономные лампы и почти не пользовались обогревателем. Для экономии электричества можно включать бойлер только во время действия ночного тарифа. Если бойлер достаточного объема, то его должно хватать на весь день. Цена в Болгарии за 1 киловатт днем 11 евроцентов, ночью 7 евроцентов. Еще в коммунальные услуги в Болгарии иногда входит так называемая такса поддержки. Туда входит обслуживание дома, лифта, если есть. Цена варьируется в зависимости от домоуправительной компании. Как правило, ее вообще нет, но у нас она составляет 11 евро в месяц. 300 евро аренда средней двухкомнатной квартиры, плюс 55 евро электричество, плюс 29 евро вода, плюс 11 евро такса поддержки. Итого вся коммуналка получается 395 евро в месяц. Следующие значительные расходы, которых не избежать, это транспорт. В Болгарии автомобиль – это не роскошь. Часто в семьях имеется по несколько автомобилей. По уровню автомобилизации Болгария стоит выше, чем Румыния, Венгрия, Латвия, Турция. Можно, конечно, взять автомобиль в аренду, но это не совсем выгодно, особенно в летнее время, когда цены на аренду поднимаются почти в 2 раза.
Купить подержанный автомобиль в Болгарии можно быстро и недорого, потому что здесь нет растаможки и в страну завозится большое количество авто. Например, такой Volkswagen Golf 2014 года выпуска обойдется в 4650 евро. Это при том, что цены на подержанные авто за последнее время выросли. Машина в Болгарии должна быть обязательно застрахована. Цены на обязательную страховку начинаются от 116 евро на год, в зависимости от автомобиля и страховщика. Страховки с прошлого года подешевели в среднем на 20 евро. Также нужно пройти платный обязательный техосмотр 22-25 евро и заплатить годовой налог на автомобиль от 35 евро, размер которого зависит от города регистрации и автомобиля. Также для езды по дорогам вне населенных пунктов обязательно нужно купить виньетку. Выгоднее всего брать на целый год – 44 евро. Цены на топливо в Болгарии сейчас около евро 30 за 1 литр бензина и евро 50 за дизель топлива. Если использовать общественный транспорт, цена билета на 30 минут в Софии 82 цента по городу, а на 1 час – евро 12 центов. В Варне 1 час – 1 евро. Если ездить каждый день на работу и назад, получается 60 евро в месяц на человека. Такси в пределах центральной части города стоит в среднем 3 евро. Если вы едете в компании из 3-4 человек, то цена на такси соизмерима с ценой билетов на автобус. Ну и, конечно же, не обойтись без продуктов питания и товаров для дома. Тогда идем в магазин. Официальная инфляция за год составила 15,1%. Такая упаковка туалетной бумаги из 8 рулонов стоит 4 евро 10 центов. Зубная паста, которую можно купить за 97 евроцентов. Шампунь Head & Shoulders 4,92 евро. Средства для стирки Savex 10-25 евро на 40 стирок. 87 центов стоит банка такого корма для кошек, для собак 95 центов. Плюс к этим расходам идут средства для мытья, мочалки, тряпки, мусорные пакеты. Точно посчитать, сколько тратится на 1 месяц, сложно. Приблизительно около 20 евро тратим на товары для дома. Телевизоры LG 55 дюймов 430 евро. Ноутбуки от 300 евро Lenovo. iPhone 14 Pro Max в этом году стоит дороже, чем в том году стоил Pro Max 13. Телефон iPhone 14 Pro Max 1512 евро. Картошка за 1 килограмм 82 цента. Килограмм лука 1 евро. Яйца упаковка 10 штук 2,56 евро. %3 жирности 1,28 евро. Мясо свежее. Свинина 7,28 евро за 1 килограмм. Свежая курица 3,33 евро за 1 килограмм. Хлеб 55 центов. Масло сливочное ирландское 250 грамм 3,58 евро. Креветки микс 5,12 евро. Так, килограмм банана у нас стоит в этом году 3,49. Сейчас посмотрим, насколько вытянула эта связка. Выбираем плодовые бананы. Так что получилось, у нас вытянуло на 3,67. Итого, на продукты питания и товары для дома у нас на семью уходит 490 евро в месяц.
Еще одна статья расходов в Болгарии – это обязательно медицинская страховка. Какая она зависит от вашего официального статуса в Болгарии. Если у вас статус ВНЖ, тогда это будет страховка только от экстренных случаев. Приобретается, как правило, на 1 год. Цена от 82 евро за год на человека. Цена зависит от фирмы страховщика и возраста. Если у вас есть статус ПМЖ или гражданство Болгарии, тогда нужна обязательная страховка НЗОК. Оплачивается ежемесячно в размере 8% от дохода на человека или 14,56 евро для лиц без дохода. Хорошая новость, что детям, если они учатся в школе, такую страховку оплачивает школа. Мобильная связь, телевидение и интернет. За интернет мы платим 6,5 евро в месяц за 75 мегабит. Цена за год не изменилась. Небольшая подсказка. Если вы снимаете квартиру, то часто там уже есть интернет, и он включен в стоимость аренды квартиры. Если нет, тогда вам придется сделать заявку на подключение интернета. Самое главное, ищите такого интернет-провайдера, который подключит интернет без заключения годового договора. Что касается мобильной связи в Болгарии, популярны годовые или двухгодовые контракты с ежемесячной абонентской платой. Цены на контракты начинаются от 10 евро в месяц на человека с 1 гигабайтом интернета. А контракт с неограниченными минутами и мегабайтами стоит от 20 евро. Также в него будет входить очень большое количество минут и мегабайт в роуминге ЕС. Но в случае просрочки ежемесячного платежа по контракту произойдет отключение номера телефона, начисление пени и штрафы. Долг будет увеличиваться практически в геометрической прогрессии. Также разорвать контракт сложно, долго и дорого, но есть выход. Это сим-карты с предоплатой без контракта и без каких-либо обязательств с вашей стороны. Единственное, такие сим-карты предоплаты – настоящий дефицит. Да и продавцы без особого энтузиазма их продают. Поэтому наши расходы за один телефонный номер составляют 5 евро в месяц. Мобильная связь на 4 номера телефона плюс домашний интернет. Итого 26 евро 50 центов. Цены на мужскую стрижку начинаются от 3 евро. Если вы посещаете фитнес-зал, добавьте еще 30 евро в месяц на человека. Я собрала все чеки за прошлый месяц, и получилась такая сумма расходов, которую я перечислила. 990 евро в месяц было потрачено. Возможно, у кого-то получается тратить меньше, у кого-то больше. Все очень сильно зависит от расходов конкретного человека и семьи. Это те расходы, которые мы тратим на семью на 4 человека на 1 месяц. Конечно, это не все расходы. Я не учитывала походы в кафе, школьные принадлежности, расходы на одежду, различные мелочи. Эти расходы я не буду учитывать, потому что это очень индивидуально. Но мы посчитали основные расходы для жизни в Болгарии. Как можно сэкономить до 20-30% семейного бюджета? Во-первых, в сетевых магазинах еженедельно делаются скидки, промоции их так называют. Например, кофе Чиба Голд. Обычная его цена 13,49. На этой неделе его цена 8,99. Скидка 33%. Во-вторых, вы можете получить вот такую дисконтную карту. Только не забудьте на кассе активировать дополнительные скидки. Вот, например, черника. Так она стоит 3,79 со скидкой, а с картой Лев 95. Проживая в Болгарии со статусом ВНЖ, еще будут существенные административные расходы. Это ежегодное продление ВНЖ и получение личной карты. Суммарно эти расходы составляют от 282 евро на человека. Если их разделить на 12 месяцев, то выходит 24 евро в месяц. Я надеюсь, это видео вам понравилось. Пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока, до новых встреч!